Сейчас вот иммунитет, чтобы поднять, надо, говорят, надо есть курдючный жир. Кому-то вкус не нравится. Я вот, например, делаю, режу лук. Вот здесь я лук порезала уже полукольцами. И тонкими пластинками режем курдючный жир. Видно, да? Вот тонкими пластинками. И беру вот такой чим-чим для моркови. Один пакетик. Ну, по вкусу там ложим, не весь пакет ложим. Я чуть-чуть только порезала вот жира. И заправляем. И будет очень вкусный жирок. Перемешиваем. И будем кушать. Можно укропчика посыпать, сейчас же много. Можно чесночка положить. Вот у меня укропчик замороженный в бутылочке. И я сыплю укропчик. Астарыңыз дәмді болсын, денсаулықтарыңыз мықты болсын, ауырмаңыздар. Үлкендеріңізді абайлап, ауыртып алмаңыздар. Әке-шешелеріңіз аман болсын. Өте дәмді.